Реверс. Поменял каретку на своем трейловом монстре Леопарде. Вот так вот он выглядит. Здесь спанк. Colt Bikes. Race Face. SRAM. Race Face. Реверс. Сантура XR 34 буст. С регулировкой, демпфером. Все круто. С огромной гориллой. Вот такая горилла. Для жесткой дисциплины. Жесткая резина. С таким протектором Continental. Диски SRAM и впереди кузов 110/15 и сзади тоже 148/12, также SRAM, Continental и вот такой дизайн Dior 11 скоростей. Кибербайк. Выбирайте лучшее, ибо Кибербайк самые крутые байки на планете Земля. TGR мой супер бренд Кибербайк Кастом. Всем хай-бай.